Bonsoir, mes chers amis. Добрый вечер, дорогие друзья. Вы на канале Реальный Французский. Я сердечно приветствую вас. Мы продолжаем с вами рубрику, где рассматриваем учебник Попова-Казакова с позиции упражнений. Это резюмирующие упражнения, вы знаете. Поэтому будем внимательны к переводу, к тому, как он озвучен, и к лексическим вариациям, так как вы сами вправе выбирать, как на уровне слов будете представлять ту или иную фразу. Потому что для меня важно в развитии, как я еще раз говорю, в развитии языка, это не задание Попова-Казакова, не задание этого учебника, собственно, ваша речь французская. Главное, чтобы она была грамотно оформлена. Принцип вы помните, вы пишете, дальше вы, естественно, не устаю повторять, но я преподаю, что же делать. Проверяйте по corriger. Да, если у кого-то нет corriger, найдите, называется corriger. К Поповой и Казаковой можете по-русски забить, Google корриже узнает без проблем. Всем известно корриже для Поповой. И учебник очень популярный просто. И третье – это начало репетиций, соответственно, после просмотра видео. Раз, два и три. Если вы проговорили одни и те же фразы, они начали структурировать ваше мышление, и фразы приобрели уже вашу речевую реальность. Поехали. 10-е упражнение. Подождите минуту, пожалуйста. Кассир сейчас придет. Attendez une minute, s'il vous plaît. Le caissier va venir. По-французски можно сказать un instant. Да? Минута – это такое символическое понятие. Attendez un instant, s'il vous plaît. Le caissier va venir. В котором часу открывают кассу? À quelle heure ouvre-t-on la caisse? À quelle heure ouvre-t-on la caisse? Perdacha начинается ровно в 3 часа. L'émission commence à 3 heures précises. L'émission commence à 3 heures précises. Друзья, поскольку урок, естественно, небольшую ремарочку, в скобку сделаю, рассчитан в первую очередь для студентов, то я буду повторять некоторые вещи, и я не буду бегло переводить этот текст. Естественно, иначе получилось очень забавно. Chaque matin, à 7 heures précises, j'écoute les nouvelles. Si je me couche tard, je dors mal, le malade a mal sorti cette nuit, a mal dormi cette nuit. Это будет не так полезно, как если мы будем разбирать все с позиции фонетики. Поэтому я, естественно, тоже буду проговаривать. И это не беглое, естественно, проговаривание фраз, поэтому у вас будет возможность со мной прочитать буквально по слогам местами, да, обращая внимание на звуки. То есть, если я говорю, например, сейчас à 3 heures précises, то это означает, что надо говорить «з». Каждое утро ровно в 7 часов я слушаю новости. Chaque matin, à 7 heures précises, j'écoute les nouvelles, l'actualité. Если я ложусь поздно, я плохо сплю. Si je me couche tard, je dors mal. Si je me couche tard, je dors mal. Больной хорошо спал этой ночью. Le malade a bien dormi cette nuit. Le malade a bien dormi cette nuit. Говори потише, дети еще спят. Parle plus bas, les enfants dorment encore. Parle plus bas, les enfants dorment encore. Дети сидят рядом с отцом. Les enfants sont assis près de leur père. Можно сказать à côté de leur père. Столовая находится рядом с кухней. La cuisine est à côté de... Non, la cuisine, non. Столовая, это la cantine, или на заводе le réfectoire, или le buffet, или la salle à manger, или во французских даже университетах или высших школах le restaurant se trouve, или просто est, для любителей французского глагола être, la cantine, давайте, est à côté de la cuisine. Вот. А дети, соответственно, рядом с отцом. А это уже было, да. Понятно, дети с каким отцом сидят, это вечером. Посмотри на мои новые занавески. Красивые, правда? Regarde mes nouveaux rideaux. Sont-ils beaux, n'est-ce pas? Есть такие слова, знаете, в русском языке, которые прям вот, я чувствую уже, да, силой педагогической интуиции, как они просто, напрашиваются на женский род, занавески женского рода, да, и наверняка каждый из вас сейчас хотел сказать «они, эль», да, эль занавески. Ну, они же красивые, не правда ли? Они, понятно, да, что местоимение будет французское «il», но уж очень хочется «эль», не? Не почувствовали? Но если сделали упражнение, предварительно записав, то, может быть, наткнулись на эту мысль. Давай еще раз. Regarde mes nouveaux rideaux. Ils sont beaux,
n'est-ce pas? Я бы даже сказал, eux, ne sont-ils pas beaux? Звонили. Пойди открой дверь, пожалуйста. Вот он. Могучий, безликий русский. On a sonné. Здесь есть подлежащее. On a sonné. Va ouvrir la porte, s'il te plaît. On a sonné. Va ouvrir la porte, s'il te plaît. Я открыл окно, так как здесь очень жарко. J'ai ouvert la fenêtre, car il y fait trop chaud. J'ai ouvert la fenêtre, car il fait trop chaud ici. Мишель в ванной, он еще не кончил умываться. Michel est dans la salle de bain, il n'a pas encore achevé sa toilette. Michel est encore dans la salle de bain, il n'a pas encore fini de se laver. Тут два варианта. Тут главное обратить внимание, артикли и предлоги, это когда я не случайно совершенно делаю длинные паузы, говоря la salle de bain, как говорю de. Это значит, что, во-первых, посмотрите, как это надо произносить, и б, еще раз о том, как правильно их не забывать, потому что очень часто забывают артикли, предлоги. Мне хотелось бы взглянуть на эту фотографию. Je voudrais regarder cette photo. Там говорит архив Кеннеди, рассекретили, да? Je voudrais regarder cette photo. Завтрак уже на столе, а ты еще не умылся. Ну, так, слушайте, какой-то тон приказной все время этого учебника. Вот почему подспудно, видимо, формируется какая-то травматизация у людей, которые изучают Попову Казакову, если сами изучают, они следуют моему директивному призыву говорить больше этими фразами, чем их там писать и чем думать о том, как оно на самом деле строится. Ведь если представить себе, что нужно говорить только так, как это написано, действительно, подлежащее, сказуемое, прямое дополнение, косвенное дополнение обстоятельств там, или согласование партисип пассé, это уж действительно никогда не заговоришь. Поэтому приходится, с одной стороны, увещевать вас строить фразу грамотно, но только после того, когда вы уже натворили большое количество ошибок и позволяете себе это делать все вновь и вновь. Завтрак уже на столе, можно сказать, le petit déjeuner est sur la table, le petit déjeuner est déjà servi, le petit déj для посвященных, et toi tu ne t'es pas encore lavé. Не забудь закрыть занавески перед тем, как пойти спать. Да, они же красивые, заодно полюбуешься. N'oublie pas de fermer les rideaux avant d'aller te coucher, avant d'aller au lit. Его письменный стол стоит у стены рядом с окном, над столом висит картина. Son bureau est à côté et contre le mur près de la fenêtre. Son bureau est près du mur et contre le mur près de la fenêtre. Au-dessus du bureau, il y a une peinture. Une peinture, потому что картина первый раз, да, мы о ней говорим, мы вводим ее в предложение, как любое рематическое явление, да, которое появляется в русской фразе, обычно стоит в конце, будет подразумевать неопределенный артикль. Une, куда я исчез-то? Une peinture. Это мой компьютер. Неожиданно почему-то решил выключить свет. Это, знаете, как в кинозале неожиданно все выключается. Да, и хочется спросить, почему? Тушите свет, может быть. Его письменный стол стоит у стены, мы решили этот вопрос. Да, ну картина же появилась. Вот в чем дело. Au-dessus du bureau, il y a une peinture. Voilà. Pierre выходит из ванной и направляется на кухню. Pierre sort de la salle de bain, et se dirige vers la cuisine. Vers la cuisine. Ты все время верчишься. Tu te tournes tout le temps, la girouette. Нет, ты вертишься, не в смысле двигаешься, да? Tu bouges tout le temps, Он в последний раз взглянул в зеркало и вышел из ванной. Последний раз? Да, все суеверные встали и вышли сразу. Отдельная история. Il s'est regardé pour la dernière fois dans le miroir et est sorti de la salle de bain. Да, смотрите. Здесь нет никакой какофонии, иногда случается необходимость говорить потому что по-французски будет «и» вышел из ванны, и глагол «être» необходимо повторить здесь, хотя мы говорим об одном и том же лице и числе, грамотный французский. Il s'est regardé, il a jeté le dernier coup d'œil dans le miroir et est sorti de la salle de bain. Да, вообще в Советском Союзе не было вот такой широкой распространенности
суперстиций, этих суеверий бесконечных, на которых сейчас подвисли все. Почему-то нельзя говорить крайний. Слушайте, напишите мне, почему нельзя говорить крайний? Потому что... Нельзя говорить последний, да-да, крайний необходимо говорить, да. Потому что последний, это же практически рассказы о донато-историях, тут вообще смертельный номер. Он последний раз взглянул в зеркало, но он-то не боялся, видимо, в советском периоде. Pierre Roulin comprend tout à coup qu'il n'est plus jeune. Pierre Roulin comprend tout à coup qu'il n'est plus jeune. Разбуди меня завтра утром ровно в 7:30. Réveille-moi demain matin сколько в 7:30? À 7:30 précise. Demi согласуется, естественно, да? Demi up пишет на конце, если с часом. Хотя ведутся споры об этом, но рекомендую вам up писать на конце, что ведь demi. Réveille-moi demain matin à 7:30 précise. Человек разговаривает с будильником. Réveil matin называется будильник французский. Réveil matin. Клэр разбудил детей и сказала им, чтобы они шли умываться. Да, что еще делать? Надо быть чистыми всем. Claire a réveillé les enfants. Claire a réveillé les enfants. Elle leur a dit d'aller se laver, d'aller faire leur toilette. По-французски можно сказать по-разному, но тут вообще она пока еще не до субжунктив, да, есть такое наклонение, и по большому счету можно сказать qu'il aille se laver, ну, лучше, да, в простоте Христовой, да, d'aller se coucher, voilà. Клэр стоит у окна и смотрит на улицу. Claire est près de la fenêtre et regarde dans la rue. Claire est près de la fenêtre et regarde dans la rue. Станция métro находится за этим парком. La station de métro est derrière ce parc. La station de métro est derrière ce parc. Hélène сидит позади меня. И ребята, видимо. Hélène est assise derrière moi. Hélène est assise derrière moi. Я просыпаюсь всегда в одно и то же время. Je me réveille toujours à la même heure. Je me réveille toujours à la même heure. Пьер быстро проглатывает последнюю чашу кофе вместе с чашкой и выходит. Pierre avale une dernière tasse de café et sort. Pierre avale une dernière tasse de café et dort. Сейчас, извините, тут, видимо... Ну, понятно, да, что я иногда могу думать, что английская музыка доставляет удовольствие, если это только не будильник или телефон, не вовремя зазвонивший. Alors, французскую не ставлю, потому что восхищаться. А если каждый раз слушать одно и то же, да, то вы понимаете, что это уже будет скорее будильник и что-то вызывающее раздражение. Такое навязчивая смс-ка с французской музыкой. Это du mauvais ton, я бы сказал. Так, извините за директивность, теперь я все время навешиваю. Вы тут какие-то императивы, как хотите, можете ставить любую музыку, куда хотите. Главное, что Элен сидит позади меня, а я просыпаюсь всегда одно и то же время. А Пьер быстро проглатывает последнюю чашку кофе и выходит. Вот. А ты выпьешь чашку чая с удовольствием. Кстати, une tasse, tu prends quoi? Avec plaisir. Prends-tu une thé, un thé? Можно сказать так, смотрите, да? Если я употребляю перед чаем, а чай это у нас неисчисляемое существительное, неплюнный артикль мужского рода единственного числа, тогда я говорю этим самым одну порцию, да, чашку, например. Ну и в чем там чай? Обычно в чашках. Alors, tu prends un thé, да, можно сказать так. Donc, avec plaisir. Дальше наша беседа продолжалась недолго. Notre conversation n'a pas duré longtemps. Notre conversation n'a pas duré longtemps. Notre conversation n'a pas duré longtemps. Да, Г нельзя говорить здесь. Long. Это не инговое окончание, там нет long down. Longtemps. Он не захотел принять участие в нашем разговоре. Il n'a pas voulu. Для тех, кто говорит voulu. Il n'a pas voulu prendre part à notre conversation. Il n'a pas voulu prendre part à notre conversation. Обед должен быть готов через полчаса. Если ты очень хочешь есть, я могу дать тебе бутерброд с чем-нибудь. Спасибо, я предпочитаю подождать. Le déjeuner doit être prêt dans une demi-heure. Le déjeuner doit être prêt
dans une demi-heure. Si tu as très faim, здесь этот прием предпочтительный, потому что вы маnger это трапезничать желаете, да, здесь лучше tu as très faim, je peux te donner une tartine avec quelque chose, un sandwich для суперавангардов avec quelque chose, merci, je préfère attendre. Не торопись, ты не ешь, ты глотаешь, ну, прям это из еврейского анекдота, мажьте маслом, да мы мажем, вы не мажете, вы кусками кладете. Ne te dépêche pas, tu ne manges pas, tu avales. Ne te dépêche pas, tu ne manges pas, tu avales. Claire parle, non, dit, здесь dit. Claire dit à l'enfant de finir sa tartine. Claire dit à l'enfant, à son enfant, de finir sa tartine. Классический вариант, да, потому что бутерброд это вообще Германия бралась в родную речь. Бутерброд это же буквально уже прямо какое-то обязательство класть туда масло. Кто может прочитать наизусть это стихотворение? Qui peut réciter par cœur cette poésie? Qui peut réciter par cœur cette poésie? После завтрака ты мне расскажешь свой урок, говорит Клэр. Après le petit déjeuner, tu vas me réciter ta leçon. Réciter ta leçon. Да, есть устоявшееся выражение. Dit Claire. Dit Claire. Не dit Claire, а dit Claire. Все приняли участие в выборах. Tout le monde a pris part aux élections. О, это прям про нашу ситуацию. Tout le monde a pris part aux élections. Выборы состоялись в воскресенье 16 февраля. Les élections ont eu lieu le dimanche 16 février. Вообще, я бы настоял на необходимости употреблять le как артикль перед датой, потому что это одна из наиболее популярных ошибок. Мы все почему-то забываем говорить le 16 février, le 15 février, когда это необходимо, но можно и перед воскресеньем, случая ради. Les élections se sont passées, se sont déroulées, ont eu lieu le dimanche 16 février. Тоже возможно, да, когда мы говорим о том, как располагаются рядом там день недели и дата с февралем, там, допустим. Если был вопрос 16 февраля, вы не могли бы сказать 16 février, только le 16 février. А поскольку здесь dimanche, то le dimanche 16 février, это возможно. Я не знаю, сколько стоит эта машина, ты что-то думаешь об этом вообще, а? Je ne sais pas combien coûte cette voiture. Je ne sais pas combien coûte cette voiture. У меня претензия к тем, кто до сих пор не научился пользоваться выражением je ne sais pas. Очень неаккуратно глотаем мы в этом месте. Знаете, как это произносится? Je ne sais pas. У вас есть вариант говорить je ne sais pas. Сейчас еще погасну опять что-то. Je ne sais pas. Да? Пожалуйста. Je ne sais pas. Je ne sais pas. В сокращенном варианте это возможно, естественно, чаще всего это звучит так. Je ne sais pas. Либо je sais pas еще ходить. Но это совсем уличный вариант. Je sais pas. Я не знаю. Je ne sais pas. Я не знаю. Понятно. Я не знаю, сколько стоит эта машина. Je ne sais pas. Combien coûte cette voiture. Дальше. Ты знаешь, кто получил первую премию? Sais-tu qui a reçu le premier prix? Sais-tu qui a reçu le premier prix? И тоже не пренебрегайте re, пожалуйста, потому что замучились французы слышать от нас reçu. Ну, это важно. Дальше. В прошлом месяце повысил цену на бензин. Давайте еще поплачемся о чем-нибудь. Alors, это не наша проблема, поэтому мы можем смеяться. Le mois dernier, le prix d'essence a augmenté. Да-да, дорогие англичане, не pétrole. Le mois dernier, le prix d'essence a augmenté. Я прочитал статью о безработице во Франции. J'ai lu l'article sur le chômage en France. J'ai lu l'article. Un article тоже, кстати, можно, потому что почему я взял и в вечность увел сейчас эту безработицу во Франции. Тут, конечно, каждый раз статья такая, что не день, то одна и та же статья. Вот, но все равно я прочитал какую-то статью, одну из статей, да, поэтому здесь, кроме своей воли, да, и моих вот этих исключительных контекстуальных выборов, можно сказать J'ai lu un article sur le chômage en France.
Сегодня на улице сыро, всю ночь шел дождь. Aujourd'hui, il mouille. Il mouille, это из детского стихотворения просто. Aujourd'hui, il pleut, il mouille. C'est la fête à la grenouille. Это я просто из детства так. Но сыро вообще, il fait humide. Il fait humide, от humidité, влажность, да? Humus humoralis латынь. Всю ночь шел дождь. Il a plu toute la nuit. Aujourd'hui, il mouille, aujourd'hui, il fait humide, il a plu toute la nuit. Tu as beaucoup grandi. On a du mal à te reconnaître. On a du mal à te reconnaître. C'est difficile de te reconnaître. Reconnaître, c'est-à-dire que reconnaître, не смотрел видео, там надо будет говорить все время. Теперь reconnaître. Ты узнаешь этот дом, reconnais-tu, даже если в начале, не ро только, да, вот, reconnais нельзя. Reconnais-tu cette maison? Reconnais-tu cette maison? Je ne l'ai pas reconnu de loin. Je ne l'ai pas reconnu de loin. Это письмо от Клэр, я узнаю ее почерк. C'est la lettre de Claire, не Claire, Claire. Ну, Эль мягко очень. C'est la lettre de Claire. И не забывайте про правило розовых ежиков, да? Перед R, Z, V, G, розовые ежи нужно тянуть гласные, друзья. C'est la lettre de Claire. Je reconnais son écriture. Для тех, кто не любит и не понимает сразу, почему son écriture, ведь écriture женского рода, и надо было бы sa, могу предложить sa main, тогда все понятно. Только main произносить правильно опять. Sa main, main, voilà. C'est la lettre de Claire. Je reconnais sa main. Вы сейчас спрашиваете, почему такая забавная грамматика? Я когда ее перевожу в миллионный раз, я начинаю думать, а что с ней еще делать-то, если не забавляться. Я захожу к ним иногда. Je viens les voir parfois. Je viens parfois les voir. Je passe les voir de temps en temps. Не говорить все вместе. Ne parlez pas tous ensemble. Ne parlez pas tous ensemble. И еще. Мы не успеем, друзья. Вот еще. Это прямо отсюда. Это не может так продолжаться. Cela ne peut pas durer ainsi. Cela ne peut pas durer ainsi. Итак, я вижу, что вы уже решили уйти на пенсию. Alors, je vois que vous avez déjà décidé de partir à la retraite. Alors, je vois que vous avez déjà décidé de partir à la retraite. Как ты мог сказать подобную вещь? Comment as-tu pu... Oh, pardon. Давайте так. Comment as-tu pu dire une chose pareille? Comment... Я же пообещал просто не говорить это скороговоркой, да, это французский. Comment as-tu pu dire une chose pareille? Comment as-tu pu dire une chose pareille? Очень полезно слушать, потому что там «ю» все время, да, наша любимая. Когда я говорю не своим голосом, вы знаете почему? Потому что это «ю». Надо потянуть ее, она очень острая. Подобные вещи происходят почти каждый день из сводок. Alors, les choses pareilles ont lieu presque chaque jour. Можно сказать, de pareilles choses se passent presque chaque jour. Мне сказали, что он уже на пенсии. On m'a dit qu'il est déjà à la retraite. On m'a dit qu'il est déjà à la retraite. Это любители présent absolu, для тех, кто говорит, тут согласование времен, да. Надо, конечно, уважить, ну, давайте скажем, on m'a dit qu'il était déjà à la retraite. Мой отец ушел на пенсию 3 года назад. До сих пор его никто... Mon père est parti à la retraite il y a 3 ans. Mon père est parti à la retraite il y a 3 ans. Газета сообщает, что генерал А вышел в отставку. Готовьтесь, друзья, потому что после учебника надо будет слушать RFI, да, для разработки аудирования, и там много такой вот примерно тематики. Les journaux annoncent que le général A est parti à la retraite. Il a pris sa retraite. Le général A, les journaux annoncent que le général A pris sa retraite. Уже поздно, их нет, я никак не могу объяснить себе их опоздание. Il est déjà tard, il fait déjà tard, можно. Il fait déjà nuit, il est déjà tard, лучше, il est déjà tard, про время.
Il est déjà tard, ils ne sont pas là, mais ils ne sont pas là. Mais ils ne sont pas là, je n'arrive point à m'expliquer leur retard. У тебя дурная привычка, ты никогда не приходишь вовремя. Tu as une mauvaise habitude, tu n'arrives jamais à temps. Tu n'arrives jamais à temps, либо à l'heure. À temps, без артикля, естественно, à l'heure с артиклем. Что привлекло ваше внимание? Qu'est-ce qui a attiré votre attention? Qu'est-ce qui, да, здесь подлежащее неодушевленное же, поэтому qu'est-ce qui a attiré votre attention? Et qu'est-ce qui? Voilà, он делает все, чтобы привлечь ваше внимание. Il a fait tout pour attirer votre attention. Il a fait tout pour attirer votre attention. Ну, было бы здорово, если по поводу Казакова сами на YouTube тоже это делать. Что здесь происходит? Я не знаю, я только что вошел. Qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui se passe? В заключенной версии звучит как qu'est-ce qui se passe, только не надо говорить киски, прошу вас, а также кильки. Qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui se passe? Ici, nu, ici. Qu'est-ce qui se passe? Ici, je ne sais pas, je viens de rentrer. Вот так у нас получается с вами одновременно грамматика, лексика, фонетический урок в этот раз. Но на многие ошибки я хотел обратить внимание просто параллельно. Когда это произошло? Quand cela a eu lieu. Quand cela a eu lieu. Quand cela s'est-il passé. Quand cela s'est-il passé. Он не сообщил мне о своем приезде. Il ne m'a pas annoncé son arrivée. Il ne m'a pas annoncé son arrivée. Прежде всего, сообщите нам о своем решении. Avant tout, annoncez-nous votre décision. Можно сказать avant tout, en tout premier lieu, faites-nous savoir votre décision. Je suis sûr qu'il a mis tout le monde au courant. Je suis sûr qu'il a mis tout le monde au courant de son prochain départ. De son prochain départ. Je suis sûr qu'il a mis tout le monde au courant de son prochain départ. Qu'il a annoncé à tout le monde son prochain départ. Он не решил задать вам этот вопрос, il n'a pas osé vous poser cette question. Osé не требует, естественно, никаких там дополнительных предлогов с другим инфинитивом, поэтому будьте внимательны, если вы пользуетесь глаголом oser. Любимая фраза savoir oser, vouloir se taire, вы знаете, как она переводится. Voilà. Il n'a pas osé vous poser cette question. Если вы любите hésiter, тот уже вариант возможен. Il n'a pas hésité, но тогда vous poser cette question, что hésiter требует Она не колеблясь согласилась на наше предложение. На наше, конечно, теперь уже на наше. Elle a accepté notre proposition sans hésitation. Elle n'a pas hésité à accepter notre proposition. Что ты знаешь о старых традициях нашего города? Почти ничего. Qu'est-ce que tu sais des vieilles traditions de notre ville? Qu'est-ce que tu sais de vieilles traditions de notre ville? Presque rien. Presque rien. Что вы знаете об этом человеке? Я знаю, что он трудолюбив и скромен. Qu'est-ce que vous savez de cette personne, de cet homme, возможно, de cette personne тоже. Personne только, да? Personne, не personne. Qu'est-ce que vous savez de cette personne? Je m'en fous de cette personne. Qu'est-ce que vous savez de cette personne? Je sais qu'il est laborieux et modeste. Je sais qu'il est laborieux et modeste. Начальник отдела вдруг понимает, что он ничего не знает о своем сотруднике. Он знает лишь, что это ценный работник, пунктуальный, трудолюбивый, как в некрологии. Слушайте, он же вроде как цел, пока еще мы ничего не знаем там из учебника про этого Кессией. Le chef du service comprend du tout qu'il ne sait rien de son travailleur, de son employé. Il ne sait qu'il est un travailleur précieux
il ne sait qu'il est, qu'il est, да, но que это отрицательный оборот, который можно заменить на seulement. Если хотите, можно так seulement будет проще. Il sait seulement qu'il est un employé précieux, ponctuel, laborieux et modeste. Несчастный случай произошел в нескольких шагах от нашего дома. Un accident a eu lieu à quelques pas de notre maison. Я никак не могу забыть этот несчастный случай. Je n'arrive pas, или je n'arrive point, à oublier, parce que arriver требует cet accident. Ну, c'est un cas malheureux, не надо говорить. Ты заметил что-нибудь? Нет, я не заметил ничего особенного. Non, tu, для начала можно применить инверсию, будет хорошо здесь. As-tu aperçu, bah, t'es-tu aperçu de quelque chose, voilà. Вообще, глагол apercevoir и s'apercevoir, мне хотелось сейчас вам показать как раз эту разницу, отличаются тем, что s'apercevoir употребляется для придаточного предложения. Когда мы говорим, например, заметил ли ты, как развиваются события в России, допустим, да? Тогда мы будем говорить, donc t'aperçois-tu, comment les événements en Russie se passent. А здесь мы говорим про прямое дополнение, поэтому apercevoir, вот в этом случае, уместнее, конечно, было бы употребить с прямым дополнением. Est-ce que tu as aperçu quelque chose? Voilà. As-tu aperçu quelque chose? Voilà. Дальше посмотрим, так здесь, по-моему, отмечено. As-tu aperçu quelque chose? Non. Je n'ai rien aperçu d'extraordinaire. Je n'ai rien aperçu d'extraordinaire. Donc, de spécial. Я заметил, что вы всегда возвращаетесь ровно в 6 часов. Вот здесь хорошо, да? Je me suis aperçu, потому что глагол apercevoir, да, еще раз, с придаточными предложениями лучше, грамотнее употреблять, естественно, здесь s'apercevoir, а не apercevoir. Je me suis aperçu que vous revenez, que vous rentrez à 6 heures précises. Je me suis aperçu que vous revenez, que vous rentrez toujours à 6 heures précises. Что случилось? Почему ты не звонил? Извини, я просто забыл. Qu'est-ce qui s'est passé? Qu'est-ce qui s'est passé? Pourquoi n'as-tu pas téléphoné? N'as-tu pas téléphoné? Pardonne-moi, j'ai simplement oublié. J'ai tout simplement oublié. Она одевается очень просто. Elle s'habille très modestement. Elle s'habille très modestement. Начальник отдела думает, что с Руленом не то пропустил, да, одну, действительно, 78-я же у нас еще. Нет? Да, 77-я, да, парочку. As-tu, ты не ешь? Ne manges-tu pas? Ne manges-tu pas? Est-ce que tu ne manges pas? Peut-être tu es malade? Peut-être tu es malade? Non. C'est que je suis tout simplement fatigué. C'est que je suis tout simplement fatigué. Можно без c'est que non. Simplement je fatigue. Je fatigue simplement. Там варианты, пожалуйста. Далее. Ты видел эту пьесу? Да, возможно, но я в этом не уверен. As-tu vu cette pièce? As-tu vu cette pièce? Oui, peut-être, mais je n'en suis pas sûr. Вот чего она, видимо, хочет. N'en suis pas sûr. Je ne suis pas sûr de voir cette pièce. Это придаточное предложение целое, да, заменяется на en. Non, je n'en suis pas sûr. Начальник отдела думает, что с Руленом, вот может быть, до фразы искомой. Начальник отдела думает, что с Руленом, возможно, случился несчастный случай. Le chef du service, du département, de la section, pense qu'avec Roulin, peut-être... Ну, по-русски строю предложение, да, смотрите. Но это, видимо, в угоду самому тексту. Давайте наоборот. Построим мысль по-французски. Le chef du service réalise qu'un accident aurait eu lieu avec Roulin. Вот так бы сказать по-французски. Qu'un accident aurait lieu avec Roulin. Он попросил секретаршу позвонить в полицию и держать его в курсе. Il a appelé, il a demandé, точнее уже даже,
Он скорее appelé, конечно, на самом деле, но тут, в общем, о личном обращении. Поэтому il a demandé, в этом смысле, il a demandé à sa secrétaire, il a demandé à sa secrétaire d'appeler la police, et de le tenir au courant. Все время повторяем de здесь, да, опять же повторение предлогов необходимо. Il a demandé à sa secrétaire d'appeler la police et de le tenir au courant. Если ты плохо себя чувствуешь, надо вызвать врача. Si tu te sens mal, il faut appeler le docteur. Il faut appeler le docteur. Да, appeler, очень интересный глагол, тут поиграть им можно appeler à quelque chose, appeler à quelqu'un, да, можно, например, позвонить кому-либо. Также позвонить кому-либо, как вызвать кого-либо, можно appeler quelqu'un. А вот с доктором будет, опять же, если вы не про звонок, тогда appeler le docteur. Il faut faire venir le docteur тоже можно, да, сейчас вспомнил правильно. Я просто знаете, какую лексику предлагает использовать Попов, поэтому даю вам вариации, и, естественно, эти вариации настаиваю на употреблении, чтобы вы ими поиграли и выписали новую лексику для себя тоже параллельно, которую запомнили для использования. В речи рекомендую с этим вместе учебником, потому что мы не делаем упражнений, мы учимся говорить. И говорить правильно на этом канале нет ни одного неправильного французского звука. Он попросил секретаршу позвонить в полицию, держать его в курсе, все время прям de, после demander, да, потому что demander faire quelque chose. Il a demandé à sa secrétaire d'appeler la police et de le tenir au courant. Если ты плохо себя чувствуешь, надо вызвать врача, да, еще раз повторяем. Si tu te sens mal, il faut appeler le médecin. Si tu te sens mal, il faut appeler le médecin. Дети играют во дворе позови их. Les enfants jouent dans la cour. Les enfants jouent dans la cour. Appelle-les. И вот здесь два «л» важно произнести тоже. Appelle-les, appelle-les, appelle-les. Я его позвал, но он не услышал. Je l'ai appelé, mais il n'a pas entendu. Хотя француз бы еще «me» добавил сюда, потому что это указание, необходимость. Вот эти приложительные прилагательные, они собственники обычно используют, эти французы. Je l'ai appelé, mais il ne m'a pas entendu. Как называется это дерево? Comment s'appelle cet arbre? Comment s'appelle cet arbre? Я ложусь поздно, ты можешь звонить мне до 12 часов ночи. Je me couche tard, tu peux m'appeler jusqu'à minuit. Je me couche tard, tu peux m'appeler jusqu'à minuit. Я не могу сейчас говорить с тобой. Перезвони мне через полчаса. Je ne peux pas. Je ne peux pas. Когда я говорю je ne peux pas, это по привычке можно сказать, только смотрите опять. Je ne peux pas. Je ne peux pas. Je ne peux pas te parler à l'instant. Je ne peux pas te converser à l'instant. Rappelle-moi dans une demi-heure. Rappelle-moi dans une demi-heure. Он попросил меня позвонить ему еще раз вечером. Il m'a demandé de lui téléphoner encore une fois la soirée. Кстати, по поводу употребления тоже, да, для тех, кто еще тут не умер, не устал, вы еще не спите. Друзья, я вам хочу напомнить, что если мы говорим про какие-то дни недели, про какие-то там утро, вечер, в общем, время дня, то мы обычно не употребляем никаких предлогов, да, то есть la nuit ночью, да, le matin утром. Вот это артикли, да, а вот с предлогами не нужно. Популярная ошибка тоже очень. Самedi говорит неправильно, надо говорить в субботу, да, samedi. Ну или ce samedi, там, или вариации, le samedi по субботам. Так. Еще разочек. Я не могу с тобой сейчас разговаривать, да, позвонил мне еще раз. Voilà, 86 сделаю еще раз. Je ne peux pas te parler encore une fois. Rappelle-moi dans une demi-heure. Он попросил меня позвонить ему еще раз вечером. Il m'a demandé de lui téléphoner encore une fois la soirée. У меня много свободного времени. У тебя много свободного времени. У меня много свободного времени. У тебя много свободного времени? Очень мало. Alors, as-tu beaucoup de temps libre? Très peu. As-tu beaucoup de temps libre? Très peu. Друзья, формулируйте правильные вопросы, будете получать правильные ответы. Учеба оставляет немало свободного времени. Les études
me laisse peu de temps libre, да, и понятно, почему не un peu, да, тоже, потому что un peu de temps libre, все-таки мне учеба позволяет немного свободного времени, она мне позволяет, да, но немного, и я на это указываю, да, немного свободного времени у меня от учебы есть, да, можно сказать, конечно, les études me laissent un peu de temps libre, voilà. Но тогда мы говорим, что все-таки время есть. А если мы используем наречие вот так вот прямо сразу, как положено, после глагола, указывая функцию глагольную, да, я говорю les études me laissent peu de temps libre, тогда говорят о том, что у меня мало свободного времени конкретно, carrément. Voilà. Что вы делаете в свободное время? Рисую. Мечта поэта. Alors, qu'est-ce que vous faites pendant vos loisirs? Qu'est-ce que vous faites lors de votre temps libre? Alors, comment passez-vous le temps? Как хотите. Je dessine. Je peins. Тут карандашом, краской. Je peins. Только un, да, если. Или je dessine. Тогда на. Вот так. Надеюсь, не сильно утомил вас всеми этими премудростями, многочисленными, сложными из лексики, грамматики, из фонетики одновременно, но это должно было быть полезно. Урок был максимально серьезен, я постарался, для того, чтобы был полезен в практически речевом смысле этого слова. Вот. Друзья мои, я бы очень хотел, чтобы вы говорили по-французски правильно звуча, б, лексически корректно выражаясь, для того, чтобы все-таки риторика вашей французской речи соответствовала уровню вашей любви к этому языку, да, и строили грамматические структуры в согласии с нормой, и для этого вам многочисленные вариации. Любите французский и учите его. Вы на канале Реальный Французский. Рад был увидеться с вами. До скорой встречи.